Всем доброго времени суток. Сегодня среда, 19:00, поэтому с вами ваш народный флеболог Максим Абасов, где я отвечаю на вопросы зрителей и подписчиков своего канала. Если вы не подписаны на канал, обязательно подпишитесь. Также подписывайтесь на мои резервные каналы, они в описании под видео есть. Это телеграм-канал, где тоже можно какие-то вопросы задавать. Это Яндекс.Дзен, если кого-то интересно. И также можно подписаться, есть группа ВКонтакте у меня. И также есть еще Рутуб на случай отключения YouTube. Итак, поехали, отвечаю на вопросы. Да, для тех, кто впервые, скажу, что вопросы я беру в комментариях, поэтому если вы в комментариях под этим видео напишите свой вопрос, то в следующую среду в 19:00 вы получите на него ответ. Так, и теперь начнем со слов тут благодарности. Спасибо, что вы пишете слова благодарности, это тоже приятно и это тоже помогает продвижению. Дорогой доктор, вас слушать одно удовольствие, все четко понятно, с уважением к пациентам. Спасибо вам, Татьяна Брест. Татьяна, спасибо вам за комментарий. Вот это я не знаю, кто написал, с вечерком, Максим, забежала лайк поставить и залипла. Спасибо. Ну вот такое залипательное у нас вечер такой, да, где ответы на вопросы, и каждый хочет услышать, может быть, что-то интересное, и большинство людей получает, даже не задав вопросы, да, но послушав вопросы других людей, тоже получают ответы. Вот. Уважаемый доктор, скажите, почему ноги опухают, краснеют пальцы, синеют и очень пекут пятки? Ну, пятки пекут, это может быть и с венозной недостаточностью, и может быть какого-то неврологического характера тоже могут быть эти жжения. То, что ноги опухают и краснеют пальцы, синеют, также тут два варианта. Тут тоже есть и венозный может быть компонент с венами связанный, и может быть также артериальный кровоток может быть нарушен еще. То, что посинение, да, это может говорить о том, что нарушение кровотока в артериях. Поэтому есть смысл сделать и УЗИ и вен, и артерии тоже. Так, Елена, а может ли быть гиперплазия матки от приема антикоагулянтов? От варфарина было несколько раз. Да, у варфарина есть такое, да, что может быть гиперплазия эндометрия, но вот именно вот сейчас наши вот эти новые пероральные антикоагулянты, ну, нигде в инструкции ничего подобного я не встречал, чтобы от именно антикоагулянтов, чтобы была гиперплазия. Здравствуйте, сделали операцию лазером 14 марта, но шишки и коса ощущается, когда трогаю. Врач сказал, все нормально, ношу чулки, кажется туговато. Кроме флебоди ничего не назначили. Ну, уплотнения, вот шишки, если вы имеете в виду такие уплотнения, да, они могут быть. Коса, я не знаю, что вы имеете в виду, наверное, это там, где делали лазер. Тоже бывает такое, что если вена расположена близко к коже, да, она прям это ощущается. Со временем все это действительно должно пройти. Все время слышу про ксарелта, а я не знаю, как разжижать кровь. У меня очень густая. Это пишет у нас Хузина МА, город Тимиртау. Но опять же, этот препарат сксарелта вы не можете самостоятельно не назначать ни в коем случае. Поэтому только по назначению врача, если врач посчитает, что вам есть показания к этому препарату, только тогда он может назначить этот ксарелта. Самостоятельно просто так принимать не стоит, потому что у него есть и побочное действие, это кровотечение, потому что часто у людей бывает на фоне приема этого препарата кровотечение. Так, если есть сильный варикоз, может ли от кашля или запора образоваться тромб или даже оторваться, спрашивает Надежда. Так, смотрите, если у вас есть запоры, это может провоцировать варикоз, а кашель варикоз не будет провоцировать. Но в венах, если там просто варикоз, то там, если там нет тромба, то оторваться нечем. Но если у вас в этих варикозно расширенных венах образовались тромбы, то кашель действительно и запоры, натуживание, да, может способствовать тому, что этот тромб отлетит и улетит в легочную артерию.
Тамара, Беларусь. Уважаемый доктор, 4 февраля сделал операцию лазером на правой ноге. На левой тоже есть варикоз. Но операцию в настоящее время сделать не могу. Скажите, пожалуйста, может стоит мне попить венотоники? Спасибо за ваш труд и, конечно же, лайк. Спасибо за лайк, конечно. Пожалуйста, если кто-то подключился и не успел поставить лайк, обязательно поставьте лайк этому видео, потому что это помогает продвижению, и это ваша благодарность за мой труд. Что касаемо вопроса Тамары, то да, флеботоники вполне можно пропивать курсами, я всегда рекомендую, даже если вы прооперировались, и даже в послеоперационном периоде тоже пропивать. Лучше будет восстановление после операции. Так, меня зовут Маргарита, мне 67 лет, сделала лазерную операцию в московской клинике в 2021 году и 2 года носила компрессионный трикотаж. В начале 2 класса, потом 1 класса, компрессии. Можно ли обойтись без ношения компрессии или это пожизненная мера? И еще вопрос. Какие вены замещают оперированную вену? Благодарю за ваш труд и прекрасное отношение к своим подписчикам. Так, уважаемая Маргарита, да, смотрите, компрессию, если у вас каких-то нагрузок нет, если у вас нет отеков на ногах и вам комфортно, можно на постоянной основе не носить. Вы можете компрессию надевать только какие-то, если есть нагрузки, когда там авиаперелеты, да, именно когда вы знаете, что вам надо очень много походить там, да, в этих случаях, да, носите. А так на постоянно не обязательно. Какие вены замещают оперированную вену? Глубокие вены. У нас 90% крови идет по глубоким венам. Поэтому, убрав подкожные вены, мы как раз улучшаем кровоток в глубоких венах. Скажите, пожалуйста, какой период года лучше сделать операцию лазером? В апреле месяце не опасно? Ведь до жаркого времени еще далековато. Не в апреле вообще это замечательное время, можно делать операцию. И в принципе, даже летом можно делать операции. Если раньше в основном в жаркое время не рекомендовали делать операции, только в силу того, что там разрезы, там швы, там в жару там это хуже будет заживать. А лазерная операция без всяких разрезов, только через проколы. Поэтому тут время года вообще никакой не играет роли. Опять же, нужно вспомнить, что такие же лазерные операции делают в таких жарких странах, там, не знаю, как Бразилия, там, Индия, вот, и у них нет такого периода времени, как у нас зимнего, что им делать. Единственный минус жаркого периода – это ношение компрессионного трикотажа. Да, будет некомфортно в компрессионном трикотаже, а так никаких проблем нет. Так, уважаемый доктор, благодарю за видео. У меня вопрос. На протяжении какого времени компрессионный трикотаж выполняет свои функции? Как часто его менять и какой состав эластана должен быть? Сколько часов в день носить? Простите, вышло 3 вопроса. Ульяна. Ульяна, так, все фирмы, которые производят компрессионный трикотаж, у них рекомендации раз в полгода менять компрессию. Вот трикотаж, вот это изделие компрессионное менять раз в полгода. Это так ответил на один вопрос. Сколько часов в день носить? Если вам комфортно, если у вас есть проблемы с ногами, да, то целый день, прям с утра надели, целый день нужно носить. И вечером перед сном снимать компрессионный трикотаж. Вот. По поводу состава эластана, это индивидуально, там каждая фирма, у них свои какие-то есть варианты. Там может быть и больше, и меньше эластан, это принципиально роль не играет. Главное, чтобы они соответствовали заявленному классу компрессии. Подскажите, пожалуйста, опасно ли, к чему может привести локальное расширение на уровне клапанов до 6,2 мм малой подкожной вены? Ничего опасного в этом нету. Часто я тоже на УЗИ у своих пациентов вижу, что есть вот как раз-таки локальное небольшое расширение малой подкожной вены вверху, а дальше вена нормальных размеров и клапана все работают в норме. Это может быть даже физиологическая норма, особенность вашего организма.
Вот. И таким своим пациентам, да, и вам рекомендую просто наблюдаться, там раз в полгода, раз в год делать УЗИ в динамике. Если вот это расширение не увеличивается, если клапана работают нормально, то ничего с этим делать не надо. Подскажите, пожалуйста, у меня в 2021 году был тромб, сейчас у меня онкология, а после операции пью тамоксифен, побочка тромбоз. Нужно ли разжижать кровь или нет, что принимать пропилафлебодию? Болела нога, Людмила. Так, Людмила, смотрите, если у вас в 2021 году уже был тромбоз, если у вас еще есть и онкология, и плюс еще пьете препарат, то я бы рекомендовал бы все-таки, наверное, пропивать антикоагулянты для разжижения. Поэтому вам нужно будет это либо обсудить с вашим онкологом, да, либо, может быть, сосудистый хирург, флеболог вам рекомендует. Я бы рекомендовал на период, чтобы, потому что у вас несколько факторов, у вас уже есть склонность, ну, перенесенный тромбоз, у вас есть онкология, которая тоже вызывает, да, риски тромбоза возрастают. Ну, сейчас нету, там, да, я так понял, после операции, да, вы уже прооперировались, но все равно у вас все еще риски есть. И плюс, да, препарат, который тоже повышает риск тромбоза. Поэтому я вам все-таки рекомендую препараты антикоагулянты пропивать. Но, опять же, это по назначению врача должно быть, самостоятельно вы этого делать не должны. Да, и специально есть шкалы для тех, у кого есть онкология, тоже каковы риски тромбоза. Так, Наталья, Республика Марий Эл. Если у меня тяжелая форма варикоза, нахожусь на ногах 12 часов. Все это время я должна быть в компрессионном трикотаже? Да, Наталья, все 12 часов вы должны быть в компрессионном трикотаже. Так, Чернигов, город Чернигов. Скажите, пожалуйста, у меня левая нога прооперирована 3 месяца назад. На правой ноге посттромбофлебитический синдром в стадии неполной реканализации. Могу ли я быть донором крови в данной ситуации или нет? Ну, я бы воздержался от сдачи крови, потому что все равно это какой-то период бывает сгущения, плюс у вас тромб не рассосался еще, да, еще в стадии реканализации, пока полностью не будет реканализации, я бы воздержался от сдачи крови. Андрей Саратов. Поможет ли массаж ног при тромбофлебите? Ноги отекают. Ну, если отеки есть, массаж, да, он помогает избавляться, уменьшает отеки. Есть аппаратные массажи, там, да, лимфодренажные, там, прессотерапия. Можно и ручной делать, но нужно понимать, знать, насколько свежий тромбоз. Если это свежий тромбоз, то никаких массажей вообще категорически запрещено. Если тромб не свежий, если уже прошло там 2 месяца и более, то массаж будет помогать избавляться от отеков. Калия из Киргизии. Поздравляю с месяцем Рамадан. Хотела спросить, можно Ксарелта 15 комбинировать с Винарус при тромбозе глубоких вен? Ну, Калия, спасибо за поздравление. Ну, наверное, вы по голосу понимаете, что я тоже соблюдаю пост, и у меня просто сухость в горле. Вот, спасибо, вас тоже поздравляю. Так, по поводу Ксарелта комбинировать с Винарусом, конечно, можно и нужно. В комплексе вместе они хорошо работают. Так, Галина Сыктывкар. Который раз задаю вопросы, но на мои вы не отвечаете. По какому принципу вы выбираете, на какие отвечать, а какие не замечать? Стоит ли мне снова их задавать? Галина, мне кажется, уже второй раз вы вот такой вопрос пишете. Почему не отвечаете на мой вопрос? Вот сейчас бы вот в этом месте, если бы звучал ваш вопрос, вы получили бы ответ. Конечно же, стоит. Я не знаю, по какой причине, я не могу объяснить. Может быть, вы вопрос куда-то в старые видео записывали. Вот. Если вы сейчас меня смотрите, Галина из Сыктывкара, пожалуйста, еще раз в комментариях под этим видео напишите ваше тоже имя, тоже, что это вы, Галина из Сыктывкара, и пишите ваш вопрос. И в следующую среду я обязательно на него отвечу. Предстоит авиаперелет, время 6 часов. Был тромбоз,
В 2022 году дедимер постоянно повышенный. Можно ли мне летать? Да, летать можно, никаких проблем нету. Что посоветуешь, чтобы обезопасить полет, насколько это возможно? А, ш- Спасибо заранее, я ваш подписчик Ирина, Красноярский край. Что посоветую? Во-первых, я посоветую, кстати, вот кто в Телеграме подписан, не в Телеграме, а в Инстаграме, кто на меня подписан, я как раз выставлял пост, как летать на самолете, чтобы не получить тромбоз. Вот в Инстаграме можете посмотреть, я как раз про это писал. Что нужно? Нужно, ну и ВКонтакте тоже пост выставлял. Кто в группе ВКонтакте у меня есть, именно вот вчера прям выставлял. Нужно пить достаточно воды, да, постоянно там, чтобы как минимум по пол-литра в час, чтобы вы пили эту жидкость, постоянно вода. Вы будете пить воду, вы будете вставать, ходить в туалет. А как раз нам нужно, чтобы вы двигались в самолете, чтобы у вас тромб не случился. И обязательно, в-третьих, нужен компрессионный трикотаж, качественный, хороший трикотаж, который будет поддерживать ваши ноги. И можно, если нет возможности встать, походить, можно сидя работать ступней, ногами, работать ногами сидя, вот, чтобы улучшить кровоток, чтобы не было застоя в венозной системе. Так, поехали дальше. Максим, подскажите, пожалуйста, можно ли по УЗИ вен нижних конечностей понять, есть ли предрасположенность к образованию тромбов? Дмитрий. Нет, Дмитрий, вот прямо сказать, что по УЗИ, вот возможно, у вас в этом месте случится тромбоз, по УЗИ это оценить сложно. По УЗИ мы можем уже констатировать факт, либо что мы видим тромб, либо мы видим остаточное явление, что тромб был ранее в этом месте, это мы можем сказать. А вот что в этом месте случится тромбоз, ну, тут сложно сказать, это по УЗИ точно не определим. Так, Елена, 75 лет, Донецк. Была операция разрыв аневризмы брюшной аорты, а сейчас болят и краснеют ноги. Скажите, пожалуйста, а к вам можно приехать? В Донецке врачи не определили мою болезнь. Можно ли приехать в Москву к вам? Ну, Елена, приехать-то можно, но я не совсем понимаю, есть ли смысл вам такое расстояние проделать. Для начала, может быть, вы сделаете УЗИ артерий нижних конечностей, да, или сделайте ангиографию даже еще лучше. Вот. И запишитесь на онлайн-консультацию. Ну, просто, чтобы вам до расстояния, возможно, я смогу как-то, если у вас будут вот эти исследования, компьютерная томография с контрастом нижней конечности, да, могу какие-то дать рекомендации, потому что я так понимаю, что какой-то операцию, тем более после аневризмы, тут речь об операции не идет, скорее всего, речь идет о консервативном лечении. Вот, записаться можно вот по телефону, в описании есть этот телефон 980, каждый раз забываю про телефон, вот этот телефон 980 21 30 21. Вот, по этому номеру вы можете записаться на онлайн-консультацию, да. Онлайн-консультация тоже платная, да, оплатить, перевод сделать. И вам назначат, какой день у меня будет свободное время. Если честно, последнее время, свободного времени практически не бывает, но найдут вам окошко, где можно будет проконсультироваться там, по телефону, ну, с результатами обследования желательно. Так, у меня варикоз на правой ноге. В 2021 делали ЭВЛК. Можно ли мне делать вакуумный массаж на аппарате LPG на ноги? Ну, при варикозе не рекомендуется делать вот эти вакуумные массажи LPG. Это нежелательно. Возможно ли обойтись без компрессии? При посттромботической синдроме тромбоз глубоких вен в 1996 году во время беременности, а в 2023 флебектомия. Нога на 2 см больше в объеме. Расширенные вены на голени, цвет не меняет. Кожа чистая, плюю флеботоники, ношу компрессию. Работа сидячая. Стараюсь вставать, делать зарядку. Татьяна, Тверь.
Ну, Татьяна, в вашем случае я так понял, что у вас, я помню, с прошлого эфира вы еще задавали вопрос, а, у вас убрали вот эти подкожные вены, которые не стоило убирать. И то, что отек на ноге есть, это уже говорит о том, что компрессию, скорее всего, вам нужно будет носить постоянно. Ну, в дневное время. Почему? Потому что если этого не делать, то в будущем могут быть осложнения и трофические изменения на ногах. Ну и препарать таблетки, скорее всего, вам нужно будет не флеботоники, Весселдуэф, Суодексид препарат принимать для улучшения реологии и улучшения кровоснабжения кожной тоже. Скажите, пожалуйста, через какое время уйдет варикоз после операции на венах лазером? Вернее, через какое время исчезнут вены? Мой доктор сказал через 2 месяца, но я пока не вижу результата. Но это, наверное, тот случай, когда не убирают полностью вены, закрывают только лазером основную вену и ждут, пока оставшие вены закроются. К сожалению, оставшиеся вены закрываются у одного из 3 человек. Вероятность того, что у вас вены закроются, это 30%. Если вы войдете в эти 30, они закроются. Если нет, то доктор, скорее всего, предложит там вот эти вены, оставшиеся, закрыть уколами. Вот. А закрываться они могут и полгода могут закрываться, уменьшаться в объеме. Так, многоуважаемый Максим, после тромбоза глубоких вен имею посттромботический синдром на обеих ногах. Атеросклероз. Ноги отекают. Без компрессии не могу. Как быть? Ну, если в компрессии ноги не отекают и комфортно, значит придется носить постоянно компрессию. Без этого никак. Вот, скорее всего, просто после тромбоза нарушается еще и клапанный аппарат, а клапанный аппарат, он восстановлению не подлежит. Так, недели 2 назад стали очень сильно краснеть стопы и ладони рук. Что это? Артерии? Надежда, 65 лет. Так, ну это точно с венами никак не связано. Это скорее какая-то неврологическая симптоматика, идет от позвоночника. То, что у вас одновременно и руки, и ноги краснеют. Надо будет к неврологу вам обратиться. Так, недели 2 назад стали очень сильно... так, это то же самое читаем. Так, подскажите, если после перенесенного тромбоза на левой нижней конечности несостоятельны клапаны, можно ли мне приседать? Если нет, то почему? Дмитрий Чебоксары. Ну, вообще приседания не очень желательны. Да, почему? Потому что это больше такая статическая нагрузка. Да, вы когда приседаете, конечно, у вас в какой-то момент кровоток улучшается, но это больше такая статическая статика большей степени. Хоть вы будете, да, сокращать мышцы, кровоток пойдет, но то, что вы опять встали, да, в этот момент опять заброс обратно идет. Это опять приведет к отекам на ногах. Вот. Ну, если в умеренной степени не переутруждаться, вот у меня был пациент, который 3000 раз приседал в день. Конечно, этого не... Если в умеренном степени, да, сильно не увлекаться, там, не перенапрягать мышцы, то это можно, в принципе, делать. А надо ли на правой ноге удалять вену? Саму операцию я не боюсь, но у меня паническая атака. Боюсь само пребывание на операционном столе. Начинает болеть живот, сразу хочется в туалет. А, Даже идти просто на консультацию начинает крутить живот. Позывы. Доктор, скажите, как быть? Успокоительное не помогает. Только мысли о том, что во время операции в среднем час не смогу выйти в туалет, что обделаюсь на столе, наводит ужас и страх. Ну, слушайте, если есть какие-то страхи, в любом случае, ну, нужно дойти все равно до врача в обязательном порядке. Если прямо есть страх обделаться, можно без проблем, я думаю, можно решить любой вопрос. Можно взять памперс, да. Ваша же задача
успокоить свой мозг, чтобы мозг успокоился, чтобы тут сигнал, говорит, так, все, если я обделаюсь, у меня есть памперс. Все, я по этому поводу не переживаю. А в памперсе вы можете находиться на столе там длительно, так что не проблема. Вот. И скажу так, что многие, кто перенес эту процедуру, они говорят, что в принципе бояться нечего. Даже вот мне пациент даже вчера был на приеме, мы оперировали, да, вот перед процедурой он тоже, у него был страх, он тоже боялся. Но когда процедура у нас длилась даже 2 часа, и эти 2 часа просто пролетели в беседе, в разговоре, в общении, да, слушали музыку, вот, рассказывали о чем-то там, он рассказывал, я рассказывал. Эти 2 часа, они пролетели просто незаметно. Поэтому просто вам нужно дойти до врача и найти врача, которому вы доверите, можете довериться, и все. Если вы найдете такого врача, то, я думаю, и страхов никаких не будет, и тем более, если этот врач может развеять какие-то страхи, если у вас какие-то есть опасения. После долгого хождения, например, в отпуске или после перелета, появляется боль, слабость в ногах при подъеме из положения сидя или приседа. Не могу согнуть ноги. Под обеими ногами кисты Бейкера, а, который то беспокоит, то нет. Образ жизни у меня сейчас средний, но не меньше 10 тысяч шагов в день делаю. Что так может влиять на состояние? Это варикоз или кисты Бейкера? Или может проблемы со спиной? К кому мне лучше обратиться? Так, спрашивает Марина. Да, сложная задача, конечно. Тут так. Ну, варикоз тут точно ни при чем. Тут, скорее всего, проблемы какие-то с суставами, что вы там не можете вот нормально вот разогнуть. Вот, либо там связки. Это вам к травматологу-ортопеду. Ну, киста Бейкера, это опять же тоже к травматологу-ортопеду. Вот, не думаю, что она как-то может мешать вам, да. И то, что боль появляется, да, слабость в ногах, это еще может быть связано с проблемой со спиной, то, что вы пишете. Поэтому тут еще вам понадобится и невролог, чтобы разрешить эту проблему. По крайней мере, исключить проблемы со спиной. Здравствуйте. При проведении УЗИ вен перед склеротерапией может ли флеболог увидеть тромб в паху? Маргарита, Томск. Ну да, если УЗИ сделает, если там есть тромб в паху, да, он увидит этот тромбоз, конечно же. Может увидеть, если он есть. Так, комментарии для продвижения и роста канала. Удачи и процветания вам и вашему каналу, Ира Самородова. Вот, Ира, спасибо за комментарий. И прошу вас всех, если у вас ко мне есть вопросы, пишите вопросы в комментариях под этим видео. Если у вас нет вопроса, то, пожалуйста, вот как Ирина написала, просто комментарий для продвижения или просто спасибо там, да, или просто любую букву там, да, напишите. Просто это каждый комментарий тоже помогает продвижению, чтобы больше людей узнало об этом канале и больше людей, чтобы подписывалось и смотрело полезные видео, полезный контент. Вот, если какие-то, как я сказал, вопросы, обязательно пишите. Если не подписаны, подписывайтесь на канал. И в следующую среду в 19:00 также отвечу на вопросы ваши, которые будут в комментариях. Галина из Сыктывкара, особенно вас это касается, пожалуйста, напишите вопрос. Я уже жду ваш вопрос. Будьте здоровы, всего хорошего, до свидания.